Здесь вообще видимо-невидимо. Вот. Вон они, вон. Все в маслятах. Офигеть. Да их так видно. Все, вон везде их. Просто красота. Вот идешь, этих маслят вон. Вон, смотрите. Охренеть. Прям большими этими. Вот все ущелье, смотри, вот это ущелье все в маслятах. Но мы пришли за груздями. Даже ходить страшно. Чтобы не наступить?